Пока мы сегодня проснулись, кто-то больше никогда не откроет глаза. Пока мы воспринимаем свое здоровье как должное, кто-то мечтает вернуть утраченное здоровье. Пока мы жалуемся на то, что ходим пешком, кто-то уже никогда не сделает ни шага. Пока мы недовольны своей едой, кто-то засыпает с пустым желудком. Пока жалуемся на свою работу и ждем выходных, кто-то молится, чтобы пожить хотя бы один день. Пока мы мечтаем о большом доме, у кого-то даже нет крыши над головой. Пока мы переживаем из-за своего возраста, кто-то отдал бы все, чтобы прожить эти годы снова. Кто-то сказал однажды: «Имея не ценим, потерявши скорбим». И это действительно так. Забыв про благодарность, мы теряем свое счастье. Так почему бы нам сегодня не поблагодарить Бога за все наши блага, за дар жизни и за еще один прекрасный день?